Не мог не завершить коллекцию. Грызун есть. Тачпад есть. Но надо было купить вот такую. Штукенцию. О, длинная. Какая она здоровая. А у нас здесь шнурочек. Уже впервые. USB-C, USB-C. Черненький. Шикарно. Ну, макулатура. Так. Какая она легенькая. Бомба, просто бомба Друзья мои, собрал я вот такую коллекцию Клавуся раз Значит, сразу давайте буду по очереди Есть у меня клава, есть у меня вот такой вот magic так, трекпад новый И вот такая вот последняя мышуня А вот Вот такая штучка прикольная Значит, какой к ним Самый прикольный Аксессуар, это вот такой вот Прикольный черный кабель к ним идет это то, что самое прикольное. Ладно, шутка. Значит, что мега удобно, вот эта вещь просто незаменима. Если вы работаете в таком формате, как я сейчас я вам покажу, если это у меня получится, вот в таком формате, когда у вас MacBook стоит отдельно, и вы его даже не открываете, и у вас большой экран то вам нужна будет клавиатура. Я однозначно рекомендую вот эту клавиатуру. Это просто бомба. Она тоненькая. Она... Я даже играю на ней. Ну, это может быть, конечно, своего рода извращение, но я даже на ней играю. Потому я не сильный игроман, я не, не очень часто играю. Вот. Она тоненькая. У нее потрясающий ход клавиш. Она с Touch ID, то есть она будет наш с вами маг. Честно, вот мое идеальное устройство, я вам честно говорю, вот эту фигню выкинуть, хотя я ими тоже очень часто пользуюсь, этой цифровой клавиатурой, и сделать вот здесь маленький вот такой вот тачпад. Это был бы девайс просто века. Я вам говорю, я бы, ну, это мечта просто. Вот именно вот в таком размере. Вот здесь вот тачпад, стрелочки. Вот очень удобная была бы клавиатура. Тачпад незаменимая вещь, это просто такой же тачпад, как у вас на Макбуке, только выносной. Те же самые жесты, все тоже тонюсенький, манюсенький, все в нем хорошо. Заряжается он у нас по USB-C, шикарная штукенца. Мышуня на любителя, на любителя. Скажу вам, это, по-моему, это еще мышка, купленная перед тем, как они обновили, значит, она на латнинге. Но, кстати, хоть она и на лакниме, не ней лайтнинг идет тоже. Видите, какой эксклюзивный черненький. Это сейчас уже не удивишь никого. Сейчас цветные провода. А тогда, когда я его покупал, было прикольно. Черный провод, это прям огонь. Вот. вот. Мышка прикольная, не очень удобна, Если долго будете работать, у вас рука раком станет вот так. Потому что она очень плоская, она низкая. То есть, если мы возьмем вот игровую мышку какую-то, то у вас рука лежит, ну, вы положили, и она отдыхает. Но на этой мышке у вас прям вам нужно, ну вы практически кладете руку на стол. И это не всегда удобно. Особенно если вы пользуетесь жестами, то вам нужно постоянно держать ее вот в каком-то вот, тако, вот таком вот положении. Но прикольный аксессуар, красивый, интересный. Если мышкой пользуетесь не так часто, и особенно если у вас есть еще трекпад, то в принципе, ну... Девайс такой совместимый, можно, можно и пользоваться, прикольно. Аккуратно, стеклянная, вот уже немножко даже котская есть на ней. Тем же трекпадом зацепил ее, то есть, ну, вот. Вот такие вот три устройства. Значит, что я вам хочу сказать. Мышка на любителя, если как бы нравится, хотите, можно купить, можно найти по акциям. Если будете покупать с нам она сейчас порядка, наверное, 50 долларов стоит. А так она, вот это, по-моему, стоит 100 с чем-то, 110. Если она есть без C. Вот эта штука незаменима вообще. Клавиатура просто бомба. Но знаете какой огромный минус? Если бы была в черном цвете вот такая короткая, я бы ее взял. Но короткая есть только белая. Именно с Touch ID. Без Touch ID, э, а, ну, бел, только белая, да. Э, рекомендую. Клаву однозначно рекомендую. Цвет на любителя, но очень крутая вещь. Если не нужна цифровая клавиатура, берете просто короткую клаву. Она еще дешевле почти в половину. Поэтому однозначно удобно. Кнопочка будет шикарно Вот такой, ребятушки, наборчик. Э, рекомендую однозначно все к приобретению. Ну, мышку, я же говорю, на любителя. То есть мне нравится, но как бы ей долго пользоваться нельзя, потому что у вас раком рука станет. В целом, Apple, конечно, здесь вот клава, бомба и тачпад бомба. Все, вот эти две вещи я 100% рекомендую вам к приобретению, если вы пользуетесь. Если у вас еще отдельно постоит подключенный монитор, однозначно покупайте, даже не думайте. Все, друзья, всего вам хорошего. Поставьте лайк, можете нажать супер спасибо, можете кинуть денежку, можете просто написать спасибо. Не понравилось, тоже напишите, ничего страшного. Всего вам хорошего. Да прибудут с вами прямые руки, хорошая техника и всего вам хорошего. Пока. Кстати, забыл сказать, что сейчас у Apple можно сделать сразу предзаказать украинскую клавиатуру. Так что тоже рекомендую, если вас останавливало раньше, теперь можете сразу заказать на сайте. И никогда не тупите, я вас прошу, пожалуйста, когда вы заказываете, если вы заказываете на официальном сайте, вы всегда можете выбрать язык. Ну, конечно, скоро помощь должна приехать. Вы всегда можете выбрать язык, который вам добьют вторым на клавиатуру. И на макбуке, и на клаве. Пользуйтесь.